Айдана учится во 2 классе. Еще недавно ее обед состоял только из стакана чая и булочки. А сейчас она вместе с одноклассниками каждый день ест вкусное горячее блюдо. В столовой каша, суп, гречки и плов. Классно, да? Да. Горячий обед в этой школе теперь ежедневно едят 560 детей. А в целом по району новое школьное питание внедрено в 15 учебных заведениях. Технологический карта бар. Все блюда готовим по технологической карте. Если один компонент ниже нормы, то сразу вкус и цвет другой. Поэтому мы строго соблюдаем правила приготовления пищи. Вот сегодня сварила 90 литров молочно-рисовой каши. Туда добавили сливочное масло и сахар. А завтра по расписанию дети едят гороховый суп, свежую булочку и яблочный компот. На горячем полноценном питании дети растут как на дрожжах. Успеваемость учеников с 1 по 4 класс уже резко повысилась, говорит директор школы. Они с радостью приходят в школу и кушают с радостью. И вот качество знания тоже, на качество знания тоже очень хорошо влияет выше. Достичь таких результатов было бы невозможно без поддержки правительства Кыргызстана и продовольственной программы Организации Объединенных Наций. При запуске проекта были проблемы в восстановлении заброшенных еще со времен развала СССР школьных столовых. Отремонтировать их удалось благодаря помощи местных властей. Мы установили умывальники, провели вентиляционные трубы и дымоходы, создав необходимые санитарно-гигиенические условия. Без этого нет смысла организовать школьное питание. А для подсобного хозяйства выделили 20 гектаров земли. Овощи уже выросли. Программа школьного питания стартовала еще давно, в 2006 году, рассказывает координатор продовольственной программы ООН в Кыргызстане Елизавета Залкинд. Ежегодно правительство Кыргызстана выделяет на эти цели порядка 10 миллионов долларов. На такие деньги можно организовать к столу не только булочку и чай, но полноценный горячий обед. Именно в целях оптимизации системы школьного питания правительство Кыргызстана обратилось к опыту ООН, которая в рамках продовольственной программы занимается этой проблемой последние 50 лет. И сегодня можно с уверенностью сказать, все получается. Проект этот направлен на то, чтобы выработать наиболее оптимальные и устойчивые модели школьного питания, которые бы позволили за те же государственные деньги, которые выделяются из бюджета, организовать в школе не просто булочку с чаем, а организовать в школе горячее питание, чтобы дети могли получать на обед в школах свежеприготовленные каши, супы, свежую выпечку и питательные напитки. Финансовую поддержку в данном процессе нам оказывает правительство Российской Федерации. На вкусных горячих кашах и супах да с выпечкой дети не устают радовать и удивлять. Эти школьники уже занимают первые места во всех состязаниях, как районных, так и республиканских. Ну а сегодня подарки вручают участникам конкурса рисунков «Мое обеденное блюдо», который также был объявлен в рамках продовольственной программы ООН. Ценные подарки получили все победители. Майра Мурзакулова, Нурсултан Кадыркулуулу, ЛТР, Базаркоргон.